Haleluya. Слава Богу, мы на прямом эфире на завтрак со Христом. С вами Самсон Ачампу. И я рад, что сегодня мы можем с вами встретиться на прямом эфире. За столом у нас есть Иисус Христос, и я с вами, ваш главный официант, готов вам служить. Благословение Господне каждому из вас во имя Иисуса Христа. Те, которые подключили первый раз, на нашем столе всегда у нас есть сон. И это Слово Божье, которое гласит следующее. Скажите праведнику, что ему благо, ибо он будет вкушать от плоды дел своих. И это то, что Писание говорит нам, книга пророка Исаия, 3 глава, 10 стих. Это место Писания, мы взяли его как постоянная вещь на нашем столе. И оно будет с нами до конца года. Как соль всегда необходима в доме. Нет домохозяйка, у которого нет соль. Соль много чего делает, дает вкус, сохраняет, и даже есть у него свойства для исцеления. Поэтому эти слова Божьи, оно не только продлевает жизнь и дает жизнь вечную, но Слово Божье также, что дает нам вкус, Библия говорит, вкусите и узнаете, как благ Господь. И также соль используется, одно из его свойств, для исцеления. И Слово Божье тоже исцеляет. Написано, он послал Слово Свое, и Слово, что исцелило их и избавило их. Слово Божье имеет способность избавить нас, исцелить нас, восстановить нас, вдохновить нас и укреплять нас. Аллилуйя. Моя молитва, чтобы вы не пропустили, что Слово Божье может сделать для каждого из вас. Аминь. Слава Богу. Смотрите, что написано. Скажите праведнику. Скажите, Бог говорит, скажите праведнику, что благо ему. Ибо он будет вкушать от плоды дел своих. Значит, Бог открывает нам его план, его желание, его волю, его хотение. Бог хочет, чтобы все люди спаслись. Это значит, Бог хочет всем людям, что благо. Бог хочет всем людям благо, без исключения. Во-вторых, если это его желание, воля, хотение, значит, Бог хочет, чтобы все люди имели что? Успех, потому что вкушать от плоды дел рук твоих. Больше всего скажу вам, он хочет, чтобы этот плод был хороший плоды, не плохие плоды. Поэтому я благословляю вас, что в этом месяце вы будете вкушать хорошие результаты, хорошие плоды. Смотрите, что Писание говорит. Второе Законие, 30 глава. Второе Законие, 30 глава, 19 по 20 стиха. Во свидетели пред вами призываю сегодня небо и земли. Жизнь и смерть предложил я тебе, благословение и проклятие. Избери жизни, дабы жил ты, и потомство твое любил Господа, Бога твоего. Слушай голос его, прилепиться к нему, ибо в этом жизнь твоя и долгота дней твоих, чтобы пребывать тебе на земле, которую Господь складываю, обещал отцам твоим. И он обращался не земное, но отцы веры, Аврааму, Исааку и Якову дать вам. То, что я обещал им, я дам тебе. Аллилуйя. Слава Богу. Первое, что Бог хочет, чтобы мы с вами знали и усвоивали, что в этой жизни, в этом мире есть жизнь и есть смерть.
есть благословение и есть проклятие. Но вариант Божия для тебя и меня, выбор Божий для тебя и меня. И в Божьем плане Бог ничего не скрывает от нас. Он говорит нам открыто, что есть в этом мире, что есть из-за грехопадения, что стало, в каком состоянии и положении находится в нашем мире. Но Бог подсказывает, выбери жизни, выбери благословение. Для чего? Для того, чтобы ты и я, мы жили, первый. Во-вторых, чтобы потомство наше тоже жили и любили Господа, Бога нашего с вами, и слушали Его голоса, и прилепились к Нему. Аллилуйя. Ибо Бог что-то приготовил. Жизни и до готовой дней нашей. Аллилуйя. То есть в этом плане нет преждевременная смерть. Это хорошее желание. Это называется благо тебе. Это называется ты будешь вкушать плоды дел своих. Скажи это аминь. Аллилуйя. Слава Богу. Я рад, что Господь имеет такие планы и для вас, и для меня. Чудово. Мы продолжим наш текст взято от Евангелия от Иоанна, 1 глава, и мы рассматриваем 29 по 34 стиха. Сегодня 34 дня после Нового года, и мы уверенно идем вперед с Господом. Аллилуйя. И тот, кто начал этот день с нами, он закончит с нами. Но я хочу напомнить вас кое-что, что я сказал. Выбор Божий всегда это лучше для нас. Когда Бог открывает Его планы, касающие нашей с вами жизни, друзья мои, нет ничего лучшего знать, что Бог хочет, чтобы вы жили. Люди часто думают, что Бог не желает им жизни и наваливается на них проблемы, болезни, смерть и так далее. Слушайте, Он наоборот говорит нам, существуют эти вещи, а Его выбор для нас, Он говорит, выбирай, избирай жизни, чтобы ты жил. Выбирай благословение, не проклятие. Из-за грехопадения есть смерть и есть что нищета и проклятие. Аллилуйя. Иоанн говорит, на другой день видит он, идущий к нему, Иисуса, говорит Иоанн, вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира. Сей есть, о котором я сказал, за мной идет муж, который стал впереди меня, потому что он был прежде меня. И даже он говорит, я не знал его, но для того пришел крестить в воде, чтобы он явлен был Израилю. Свидетельствовал Иоанн, говоря, я видел Духа, сходящего с неба, как голубя, и пребывающего на нем. Я не знал его, он повторяет, но пославший меня крестить в воде, он мне сказал, на ком увидишь Духа, нисходящего, пребывающего на нем, он тот, кто крестит в Духе и Святом. И видел, и свидетельствовал, что сей есть Сын Божий. И тема нашей сегодняшний день – это Агнец Божий, это Сын Божий. Агнец Божий, Сын Божий. Иоанн дважды открывает нам, кто такой Иисус Христос. Он первый говорит, что я его не знаю, но тот, кто послал меня, дал мне духовное понимание, откровение, узнать Мессия, узнать Христа, как Агнец Божий. Как Агнец, что он делает? Он берет на себя грех мира. Если он берет на себя грех мира, это значит, что он пришел, чтобы люди имели возможность избавиться от чего-то, которое вредно для них. Бог же не пошлет своего Сына просто так. Значит, что Бог выражает свою любовь тем, что Он хочет нас избавить от того, что губит человека, от того, что разрушает жизнь человека, от того, что вселяет человека в
проклятие, нищете, несчастье. Поэтому Иисус пришел, чтобы взять на себя то, что мы должны нести. Аллилуйя. Это звучит очень, очень приятно, что мне не надо нести эти бремени, эти камушки, тяжесть греха на свои плечи всю жизнь. Пришел кто-то, любящий меня от Отца, чтобы это сделать. Но ему нужно, чтобы сначала на нем был кто-то, на нем должен был Дух Господень. И Дух Господень поможет ему проявить благодать Божию, проявить силу Божию, чтобы он мог взять на себя. Это великая ноша, грех мира, это не просто так. Поэтому Дух Святой входит на него, сошел на него, и от него сила Божья. И эта сила помогает ему делать невозможное. Дорогие мои, Дух Святой, который сошел на Иисуса, Иоанн сказал, я не знаю его, но мне сказали, на ком ты увидишь, что Дух сходится, он есть тот, кто возьмет эти проблемы. То есть у него было откровение в том, что помазание, сила Божья, Дух Божий будут сходиться на ком-то и даст ему способность сделать невозможное. Дорогие мои, когда Дух Святой сходится на нас, Дух Святой приходит на человека, он дает ему сверхъестественную силу совершать, исполнять то, что есть воля Божья. Трудно человеку исполнять волю Божью без Духа Божьего, потому что никто не знает, что сердце Божье, кроме Духа Его. И поэтому Дух Святой ведет нас, Он путеводитель, руководитель, Он дает нам понять, Он открывает наши глаза, Он дает наши сердца расшириться и принимать, что есть воля Божья, желание Божье для нас. И поэтому, когда он не приходит просто так. Иисус сказал, когда сойдет на вас Дух Божий, вы примете что? Силу. Это сверхъестественно способно делать невозможные вещи на земле. Это сверхъестественно сила Божья помогает нам осуществить волю Божью и план Божий в нашей жизни и для жизни других людей. И он говорит и утверждает, что я крещу вас Духом Святым, но пришедший, он крестит вас, что я крещу вас в воде, а он крестит вас Духом Святым, и он и есть Сын Божий. Аллилуйя, аллилуйя. Иоанн говорит, я человек, служитель, крещу вас Духом Святым, но Иисус сам крестит вас, крещу вас в воде, а он крестит вас Духом Святым. Вариант намного лучше, когда Дух Святой крестит человека. Дорогие мои, я хочу обратить наше внимание на следующее. Агнец Божия – это тот, кто есть Сын Божий. И Сын Божий открывает нам сердце Отца. Это важно, чтобы мы это понимали. Например, когда мы читаем книга Деяний апостолов, 3 глава, и так и произошло. Именем Иисуса этот хромой человек стал иначе ходить. И люди удивлялись, потому что люди никогда не понимали, что Бог может открыться человеку, чтобы через человека другой человек получил благословение и исцеление. И также, чтобы другой человек мог принимать, что Бог дает. Поэтому один получает, чтобы давать, а другое получает, чтобы принимать от Бога. Это удивительный процесс. И это благодаря тому, что Агнец Божий взял на себя грех мира. И смотрите дальше. Люди удивлялись, а Петр объяснял, что все, что происходит, не что иное, как вера имени Иисуса Христа. И имя его подкрепило этого человека. И мы регистрировали, что нет другого имени, 4 глава Деяния апостолов, нет другого имени данного человека, через которого он может спастись, кроме имя Иисуса Христа.
Я хочу напомнить вам, что Иоанн не знал Иисуса до тех пор, он не начал служить. Он не знал, людей много, фарисеи, простые люди, книжники. Но тот, кто призвал его, он дал ему твердое обещание. Я буду с тобой. И я явлюсь в твоем служении. И ты узнаешь меня. Ты служи. Ты просто служи. И ты увидишь мою силу. И пока он служит, ему открывается Агнец Божий. Первый. Ему открывается, он же и есть Сын Бога. Сын Божий. Аллилуйя. Вы не представляете, когда мы в послушании начинаем служить людям именем Господа. Вы не представляете, когда мы верою действуем в служении людям. Когда мы начинаем за них молиться. Когда мы начинаем им проповедовать Слово Божие. Вы не представляете, что может произойти с ним. И с нами самим. Аллилуйя. Когда мы с вами обращаемся, Деяния 10 глава, смотрите, что произошло. Схоже на служение Иоанна, 10 глава, 34 стиха. Петр начал объяснить, давайте я открою, Деяния апостолов, 10, 34 стиха. Посмотрите, что написано. Петр открыл уста и сказал: истинно познаю, что Бог нелицеприятен. Почему? Потому что он еврей, а он пришел в доме Корнелии, который язычник. А евреи с язычниками не сообщаются. И даже когда Бог пытался убедить Петру: иди к доме Корнелии, он ждет тебя, и ты скажешь ему, что ему необходимо слушать, чтобы спасаться, Петр противился и не хотел идти. Вы знаете эту историю. Он не хотел идти, потому что он еврей, а то язычник. Но Бог убедил его Духом Святым и сказал ему, что Корнелий послал людей к тебе. Станьте, иди. И вот он пришел, услышал Корнелий, почему он послал за ним. И Петр, когда он понял, что Бог услышал молитву язычника, у него не было больше слова, чем сказать: я познаю, что Бог нелицеприятный. Аллилуйя. Я хочу повторить вам эти же слова. Бог нелицеприятен. Нелицеприятен. И смотрите, что Петр говорит дальше. Но во всяком народе, боящиеся его и поступающие по правде, приятен ему. То есть Богу нравится, Бог почитает, Бог принимает, Бог благословит. Люди, которые приближаются к нему, тянутся к Богу, боятся Бога, не испугались от Бога, а идут к Богу, Бог благословляет их. И Бог нелицеприятен. Неважно, откуда ты китаец, ты японец, ты немец, ты африканец, ты американец, ты европейец, ты русский, белорусский, украинец. Богу все равно. Он нелицеприятный. Он одинаковый для всех. Он хочет, чтобы у тебя было благо. Он хочет, чтобы ты вкушал плоды от дел рук твоих. Он хочет, чтобы ты выбрал жизнь. Он хочет, чтобы ты выбрал благословение, не смерть, не проклятие. Он хочет, чтобы ты жил долго, сочной жизни в мире и здоровье. Аллилуйя. Это его желание. Поэтому он нелицеприятный. Не важно, откуда ты, кто ты, раз ты веришь в него, Бог будет тебе что благословить. И Петр говорит: он послал с нами Израилевым слово, благовествуя мир через Иисуса Христа. И здесь я хочу сделать маленький акцент. В центре проповеди Иисуса Христа это мир с Богом. Устранить грех из жизни человека. Ведь он Агнец Божий, который берет грех мира на себя. Грех, когда присутствует, нет мира.
Когда кто-то согрешается против тебя, между вами теряется мир. Так же, между человеком и Богом нет мира, пока человек не примирится с Богом. Поэтому есть такое понятие: примирение – это путь к миру. И он говорит, Иисус благовествовал мир. Он благовествовал мир Израилю. Это было слово, центральное слово Иисуса Христа. Благовествуя мир. И Петр утверждает, тот, кто это делал, он и есть Господь всех. Он не Господь только для израильтян, только для европейцев, только для американцев, только для африканцев. Он для всех, без исключения. Аллилуйя. Ты можешь быть груди сказать, он мой Господь. Аминь. Но я хочу обратить наше внимание на нечто интересное. Петр начал рассказывать о служении Иисуса Христа. Что вы знаете происходящее по всей Иудее, начиная от Галилеи, после крещения проповеданного Иоанна. Смотрите, откуда он взял его проповедь. Что Иоанн проповедовал, крестил людей в воде в покаянии. Именно Иоанна было открыто, что Иисус Агнец Божий, что Иисус Сын Божий, что Иисус возьмет грех мира на себе. И Петр говорит дальше, что Иоанн есть тот, который видел, что Дух Святой сошел на Иисуса в виде голуби. И получил подтверждение, что Иисус есть Сын Божий, в ком Божье благоволение. И значит, что он был свидетелем о том, что Дух Святой сошел на Иисуса. И поэтому Петр твердо говорит, но как Духом Святым и силою помазал Иисуса из Назарета, он ходил, благотворя, исцеляя все обладаями дьявола, потому что Бог был с ним. И мы свидетели всего, что сделал он в стране иудейской Иерусалиме, и что наконец его убили и повесили на дереве. Всего Бог воскресил третий день и дал ему явиться. И не всему народу, но свидетелями, избранным от Бога, нам, которые с ним ели и пили, и по воскресению его из мертвых. Он повели нам проповедовать людям, слушайте, и свидетельствовать, что он есть определенный от Бога, судья жизни и, помните, и смерть. О нем все пророки свидетельствуют, что всякий верующий в него получит прощение грехов именем его. И смотрите, что происходит. Когда Петр еще продолжал эту речь, Дух Святой что? Сошел на всех слушающих слово. И верующие из обрезани, пришедшие с Петром, изумились, что дар Святого Духа излилось и на язычников, ибо слышали их говорящих языками, величающих Бога. Тогда Петр сказал, кто может запретить крестить водой тем, которые, как и мы, получили Святого Духа. И вели и крестил их во имя Господа Иисуса Христа. И побыл с ними несколько дней. Я хочу обратить наше внимание на следующее. Что здесь Писание открывает. Дорогие мои, Библия твердо утверждает, что Иисус был помазанным Духом Святым и силою. Иоанн это видел, как Дух Святой сошел на Иисуса, как голубь. И Петр объясняет, что на самом деле пришел. Что Бог, что Духом Святым и силою помазал Иисуса. Аллилуйя. И это позволило Иисусу делать невозможные вещи. Что он сделал? Он благотворил. Он делал добро. Он не просто желал людям блага, а он сам делал для них благо. Он творил для них благо. Он исцелял их. Он избавлял их. Он благословлял людей.
on помогал людям, он кормил их, он творил им благо. Аллилуйя. Сам Господь приходит творить тебе благо. Аллилуйя. Ты не потерянный в списке Господа. Ты в его плане, ты его желание. Аллилуйя. Ты не потерянный. Он помазал Иисуса для этого. И с силой, и Духом Святым. Когда Иоанн говорит, это Агнец Божий, который возьмет грех мира на себе, он имеет также в виду, что и болезни, и проблемы, которые приходят из-за греха, он берет их оптом, он берет твои грехи и берет немощные другие. Он умер за эти две вещи, чтобы ты избавился от них и от власти сатанистской, которая стоит за этим. Поэтому он дает тебе помазание, он дает тебе свой Святой Дух, он дает тебе Дух Святой, силу, чтобы ты мог это делать. И как он делает для Иисуса, Петр говорит также для нас, которые видели его, слушали его и ходили с ним. Что Иисус помогал людям, которые дьявол использовал немощь, недуги, чтобы обладать их, взять их рабстве в цепах. Он избавлял их, потому что он говорит, Бог был с ним. Один из признаков знать, что Бог с человеком, когда ты видишь, что помазание на нем, сила Божья проявляется с ним, Дух Святой на нем, дар Божий внутри него, все открывается, и тот человек богобоязный идет за Господом. Аллилуйя. И Петр начал говорить, что это Иисус Христос сделал в Иерусалиме, Иудее. И пока он делился этим чудесным вестью с Корнелием и его домашними, Дух Святой сам сошел на Корнелия, и все, кто был в доме его, приглашены слушать Петру. Смотрите, что происходит. Это такую же картину, которую Иоанн видел, что Дух Святой сошел на Иисуса. Такую же картину ученики пережили, когда 120 человек, демпредесятницы собрались, и Дух Святой сошел на них. И они все говорили новыми языками, и говорили о великих делах Божьих, славили Бога. И тут же Петр и все, кто сопровождал его, иудеи, услышали и изумили, что Корнелий и все домашние его тоже приняли дар Святого Духа, ибо Дух Святой сошел на них. Аллилуйя, аллилуйя. Когда это произошло, когда Корнелий просто сидит дома и произошло, нет, когда Петр отложил все национальности, патриотизм и все остальное, изъялся за призвание свое, и пошел к Корнелию в доме его, и начал рассказывать об Иисусе, кто он, что он делал, и как он это делал, и что Бог с ним. Дух Святой сошел. Дух Святой сошел. Дух Божий не сошел бы подтвердить, что Иисус в доме, если Петр не пошел. Вся молитва Корнелий пришел к Богу на память. Но нужно, чтобы кто-то вошел в доме Корнелия с Евангелием Господа Иисуса Христа, с Евангелием Царства Божьего. Друзья мои, когда мы служим, что-то происходит. Когда ты служишь помазание Святого Духа, когда ты служишь силе Святого Духа, что-то обязательно происходит. И с неба не сходится благословение жизни людей. Аллилуйя. И Корнелий начал, и все домашние его начали говорить новыми языками. Откуда иудеи знали, что Корнелий принял Святого Духа? И они сказали, они приняли дар Святого Духа, как и мы приняли. Как и мы приняли. Мы приняли дар от Бога,
И через нас проповедуя этим язычникам, они тоже приняли дар от Бога. То же, что мы приняли, они тоже приняли. Аллилуйя. Те исцеления, которые мы приняли, они тоже приняли. Прощение грехов, что мы приняли, они тоже приняли прощение грехов. Мы слушали Христа, они слушали нас, и мы приняли от Христа, и они приняли от Христа через нас. Аллилуйя! Слава Иисусу! О, шалабасом пракантария. Они приняли, и сегодня ты примешь тоже, слушай меня, прими с неба благословение для свободы твоей, для исцеления от зависимости, от болезней, от недугов. Прими дар Святого Духа, чтобы славить Бога и говорить о великих делах Его. Есть две вещи, которые, когда Дух Святой сходится, мы принимаем. Мы принимаем силу, как Иисус сказал, его Деяния апостола 1:8. И здесь Петр говорит, дар. От Духа изливается дары. Дар говорит на ангельском языке, говорит языком с Богом, общаться с Богом. Это дар. И силу служит. И дар с Богом общаться. Аллилуйя, аллилуйя. Получить полный доступ к Богу живому. Вот почему нужны нам это дар, чтобы больше мы могли молиться, общаться с Богом. Вы понимаете, что без этого можно молиться тоннами молитвы. Ничего не произойдет. Сколько людей молятся? В каждом религии люди молятся. Непонятно кому. Но когда Дух Святой захватывает твою молитву, и через тебя он молится, и ходатайствует за тебя, и вместе с тобой молится, дела быстрее проходит. О, аллилуйя! Слава Богу, слава Богу. И поэтому, дорогие мои, сегодня мы понимаем, что Агнец Божий, который открылся Иоанну, он же открылся Петру, он же открылся Корнелии, и он же открылся и тебе, и мне. Он открылся как Сын Божий, Сын Бога Живого. И потому написано, Римлянам 10 глава, слово, которое проповедую вам, слово веры, если сердцем буду веровать и устами исповедовать, что Иисус есть Сын Божий, ты спасешься. И ибо сердцем ты веруешь к праведности и становишься праведником, и тебе благо. А устами исповедует ко спасению. Ибо всякий, кто призовет имя Господне, что спасется. Дорогие мои, сегодня это день спасения. Не завтра, сегодня. Спасение от чего? От того, что тебе не надо в твоей жизни. От грехов, от недугов, от немощи. Иисус сказал, Петр сказал, Бог, как Бог Духом Святым, силою помазал Иисуса. Я молюсь, чтобы такое же безмерная Божья сила, помазание нашелся на вас, пришел в вашу жизнь во имя Иисуса Христа. Вкусно, вкусно. Скажите со мной, я принимаю помазание Святого Духа и сила Его. Я принимаю дар от Святого Духа, чтобы славить Бога, чтобы говорить на новыми языками о великих делах Господних. Я принимаю эту способность Святого Духа служить другим людям. И я молюсь сегодня, когда я буду говорить другим людям, Дух Святой сойдет на них, и они изменятся, и они будут отождествлять свою жизнь со Христом Иисусом во имя Иисуса Христа. Аминь, аминь. Петр сказал, что запрещает нас крестить этих людей, чтобы они стали живыми свидетелями, так же, как и мы.
отошествлялись себе со Христом через погружение в воде. Они получили погружение духа, а погружение в воде следует. Дорогие мои, благословляю вас. Аллилуйя. У меня есть две объявления. Первое. Сегодня мы стартуем вечером 7 часов, 19 часов, 19:00 стартуем служение исцеления. Я буду делиться с вами сегодня вечером Слово Божие, буду молиться за вас, и я верю, что Господь исцелит вас, и мы будем слышать свидетельства, те, которые будут переживать Его силу, чтобы делиться с нами. Окей? Поэтому пригласите ваших друзей, аллилуйя, ваши близкие, сегодня 19:00 на прямом эфире на нашей странице Семейный центр Евангелия по Facebook и также по Instagram. Поэтому и потом записи будут сохраниться на YouTube и на нашем блоге Семейный центр Евангелия. И вы можете и слушать снова. И сегодня мы начинаем. Каждую среду в этом месяце мы будем проводить это служение исцеления с 19:00. Буду вас ждать и буду ради вас видеть. Да благословит Господь Бог с миром Божьим. И завтра утром мы снова встретимся на завтрак со Христом. Аллилуйя. Слава Богу. Аллилуйя.